В оперативно диспетчерскую службу поступило сообщение о том, что по улице Кажанова, 11 горит легковой автомобиль. Было направлено к месту отделения государственной пожарно-спасательной части номер 1. Подразделение прибыло в кратчайшие сроки. По прибытию было установлено, что автомобиль работает на газу. В багажнике мы увидели газовый баллоны сразу были поданы стволы на охлаждение, на тушение газовых баллонов, впоследствии потушен весь пожар. Благодаря грамотным и слаженным действиям пожарных спасателей был предотвращен взрыв автомобиля, который находился в непосредственной близости от жилых домов и могла создаться угроза жителям ближайших домов и прохожим.